Всем привет, ребята! Сегодня мы снимем типы при пожарной тревоге в школе. Первый тип. Внимание, пожарная тревога. Срочно покиньте помещение. Что, эвакуация, что ли? Пожарная Внимание, тревога! пожарная тревога. Срочно покиньте помещение. Подождите, я в туалет не сходила. Ой, быстрее! Ой, блин. Ну ладно. Второй тип. Внимание, пожарная Какой звонок? тревога. Это пожарная тревога! Помещение. Не помните, я хочу в столовую. Пожарная тревога, собирайтесь. Третий тип. О, школа горит. Внимание, пожарная тревога. Срочно. Так. Хэштег горит школа, хэштег горячая школа. Ты что делаешь? Четвертый тип. Контролька такая большая. Внимание, пожарная тревога. Срочно Пожарная покиньте тревога. помещение. Собирайся, ты что сидишь? Я контрольную Внимание, написала. Да пофиг на пожарная эту ручку, тревога. все. Срочно покиньте помещение. Пофиг на эту контрольную. Потом допишем когда-нибудь. Пятый тип. Школа горит. Внимание, пожарная тревога. Срочно покиньте Срочно помещение. эвакуируемся. Ты что спишь целый день? Внимание, пожарная тревога. А где все? А что школа горит? Шестой тип. Внимание, пожарная Пожарная тревога. тревога. Срочно покиньте помещение. Быстрей. Что ты сидишь? Пошли. Мне лень. Седьмой тип. Внимание, пожарная Подумаешь, тревога. пожарная Срочно покиньте помещение. Накраситься надо. Посиди! Я не хочу сниматься. Я не хочу снимать видео. Пожарной тревоги накрашенная. Нет, да я сниму. Пошли быстрее. Нет! Нет! Накраситься надо. Восьмой тип. Пожарная Внимание, тревога. пожарная тревога. Срочно покиньте помещение. Быстрее собираемся. Ладно, все, оставлю. Где мой телефон? Какой телефон? Пойдем быстрее. Я телефон не нашла. Быстрее, школа горит. Ой. Ребята, сегодня мы празднуем мое день рождения. Оно было в среду. Это видео выйдет сегодня, которое мы сегодня же сняли, вот утром недавно. Поэтому смотрите это видео. Вообще, Это платье. это и есть это видео. Просто мы его продолжили, пока монтировали. Поэтому ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Если вам понравилось это видео, смотрите остальные. Ставьте колокольчик, чтобы не пропустить наши новые видео. И всем пока! Ой. Не забудьте посмотреть смешные моменты.